Я говорю, что все, что все внутри нас. Что такое купание? Это плен разума разрушить. Холодно. Это стереотип. Я боюсь этой воды. Тоже стереотип. Вода там какая-то холодная, тоже стереотип. Ничего подобного. Я иду, я тепло одета, мне тело тепло. Я настраиваю себя, что я хочу получить какую-то новую энергию. Дополнительно в итоге вот это тепло, которое я согрела, да, оно заработает и в по ополонке. В по ополонке я нахожусь две минуты. Я пришла, разделась, быстренько размяла. Опять-таки поблагодарила эту водичку, поговорила за водичкой, зарядила ее своей добротой, своей энергией. Окунулась в эту водичку, вышла. И вода мне отдала то, что я ей дала. То, что отдавая, получишь больше. Отдавая добро, получишь добро. Действительно я человек. Это дело, которому можно служить. То есть это дело, это, это, это даже не хобби. Я могу читать, могу насыщаться этим словом, э, могу становиться мудрее и понимать свои ошибки. Но это мое предназначение в этой мире.